Пошли, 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 пошли все. Что делать, если она выберет? Ни у кого. Саша, Елена, давай догоняй. Шляпу кто-то потерял. Супер. Спасибо. Саша, давай бегом. Тут где так идем просто. Лимонад смешать с водой, будет лимонадный вода. Лимонадный вода. Сейчас уже время много, да? Тимофей? Да. Да. Вообще-то нельзя уже пересаживаться. Сказали. Вообще-то, Лёх, ты слышал, что сказали, нельзя пересаживаться на обратном пути? Да. На своих местах сидеть. Да. Сказали. И я вот сказал, нет, потому что я слышу, а на своих местах оставаться или на других. Если ударил, да? Нет. Если ударил. Вон, наверное, не то. Нет, не порода. Его зовут Рассад. Ему уже 16 лет. Да? Один жеребец. Ребята, постойте около меня. Я вам сказал, можно идти. Ему 20. Я бы не сказала, мы идем. Да? Смотри, а вот здесь жеребец русско-российской породы. Венециан. Слыхал, да? Ему тоже 16 лет. Вы видите, какая разница, да? Русский рысак. Они что, близнецы? Видите, какая разница? Нет. Они же мы что, близнецы, Марты в одном? Да? Вот теперь мы угадали любовь, который вам понравится. Нет. Какая у него песня. Уйдите вы. Что такое? Не бойся. Вот так, прямо прямую ладошку сделай. Прямую ладошку. Вот так. Давай. И давай, не коня. Подожди, давай. А как зовут этот рассказ? Прописку даже? Мальчик, мама у него была? Да, папа на букву С. Или, может, на Т, неважно, на любом месте. Да. Такие волосы, все глаза закрыты. Ему надо это там стричь. Ой, загородился.
Глеб. Так, голову мы туда не суем. Самое свежее. Они лопух едят. Глеб, а тут видео посмотрите. Я тут 6 минут снимаю. Глеб, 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 я тут 6 минут снимали. А чё? Да. 11. Вот, наверное, он. Вот это. Нет, а зачем? Он упирается. Давай. Я боюсь. Я пойду вон тут.